Зет пропагандист на прикладі розповів, як високоточні окупанти РФ звільняють жителів Донбасу. Так, під час спроби захопити Мар'янку ще у 2015 році. Російські війська під виглядом їх там нет, 6 годин гатили артилерією по місту. При цьому з 400 розвіданих цілей не було влучено жодної. Зате безладний вогонь припав на самих жителів Донбасу. А тепер послухайте слова російського окупанта. Просто скажу неприятну історію. Была, вот, очень давно было, то ли в 2015, то ли в 2016 году э, попытка освободить Маринку под Донецком. Вот, долго готовили эту операцию, в том, ну, понятно, с участием каких советников, да, и кого там не было э, в ходе подготовки этой операции. Разведка выявила свыше 400 целей, которые нужно было перед началом нашего наступления на Маринку подавить. Вот, Артподготовка была около 6 часов. Просто рассказывал человек, который все это готовил. Сколько, Иван, скажи мне, было целей подавлено? Ну, назови цифру. Ну, хорошо, пять. Просто ноль. Просто пять, ноль. Угу. Ноль. Спасибо. Ну, ты умеешь обнадежить, как бы вот порадовать народ. Спасибо да. тебе за это. Спасибо. Классные, веселые истории рассказывает Дмитрий сессион. И это они потом празднуют день перемоги 9 травня. Смех, смех, вот так, чисто до слова.